Верочка, Верочка, мы мы тебя тебя сильно сильно любим. любим. Ну что, говори. Ну, говори. Ну все. Дорогая внучка Елечка, поздравляю тебя с твоим 17-летием. Желаю всего тебе в жизни хорошего, всего-всего. Светлый путь, чтобы был у тебя, никогда никаких темных пятен не было. Чтобы ты была такая же красивая, хорошая и слушалась маму и дедушку с бабушкой. Поздравляю тебя с твоим днем рождения. Я не буду желать тебе банального здоровья и красоты, потому что я знаю, что у тебя это уже есть. Ты стала на год взрослее и мудрее. Снова в твой день рождения мы не вместе, но это не значит, что я не рядом с тобой. Я бы хотела сказать отдельное спасибо твоим родителям за такого человека, как ты. Я очень рада, что однажды мы с тобой познакомились, и сейчас ты моя подруга. Я знаю, что я могу обратиться к тебе и с помощью, и с советом, и ты всегда поможешь мне. Ты не осудишь меня, и это я в тебе ценю. Ты прекрасный человек, ты сильная, ты справишься с любыми трудностями, но я желаю, чтобы у тебя их никогда не было. Но если у тебя когда-нибудь и будет, то ты знаешь, к кому нужно обратиться. Я бы хотела много чего сказать, но я выделила самое главное. Я тебя очень сильно люблю. Олечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, всего-всего самого наилучшего, прям ух, как наилучшего. Оставайся такой же милой, доброй и прям такой же красивой-прекрасивой. Вот. Спасибо тебе то, что ты выслушаешь в трудную минуту, подскажешь. Я тебя очень сильно люблю. Оставайся такой же. Привет, сладкая булочка, моя Элочка. Хочу тебя поздравить с днем рождения. Желаю тебе, чтобы все твои мечты сбывались, огромного здоровья, любви и много-много денег. Я тебя очень люблю. Поздравляем тебя с днем рождения. Желаем здоровья, удачи, чтобы все твои мечты сбылись, которые, о чем ты думаешь. Здоровья и удачи во всем и успехе. Чтобы рядом, Элечка, с тобой были только добрые, хорошие люди, которые желали тебе только всего-всего самого хорошего. Чтобы жизненный путь твой был длинный-длинный. Чтобы ты встретила на своем пути хорошего человека. И чтобы все-все в жизни твоей было только прекрасно. Поздравляем. Поздравляем. От всех от нас. От всех детей. Счастья, внучек. Удачи. Элечка, внученька, с днем рождения тебя. Поздравляю. Счастья, любви, здоровья желаю. Пусть будет у тебя всегда все хорошо. Благополучие тебе в жизни. Удачи Привет, тебе Эль. В жизни. Хочу поздравить тебя с твоим днем рождения. Пожелать тебе счастья, здоровья. Главное здоровье. Будет здоровье, будет все. Маму не огорчай, самое главное. И все, будь счастлива. С днем рождения, Эля. Поздравляю, желаю тебе счастья, будь счастливый, здоровый и успешный. Дорогая Элечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю, чтобы твоя жизнь полнилась улыбками, счастливыми моментами и событиями. Чтобы ты была активной и здоровой, любознательной и красивой, как мамочка. Взаимопонимание вам, приключений и впечатлений. Будьте самыми яркими звездочками в мире.